easy go. Народ, всем привет, вы на канале, как всегда, с вами я, Кош Трейсер. Попали на новое крутое видео. Я попал на целых 2 недели, но на это были причины, потому что... Поставлю камеру. На это были причины, потому что я занимаюсь, кто не знал, музыкой, и у меня был просто концерт для родителей, это во-первых. Во-вторых, еще экзамен. И я готовился, и у меня была литература еще была, уже почти конец этого учебного года, и мне надо нормально все сдать, чтобы перейти в следующий класс. Я, кстати, буду идти в лицей. Там будут тоже крутые видео, потому что у меня, именно школьных видео не было. Сегодня будет какой-то влог. Сегодня я буду гулять с Яриком Трейсером и с Саней. С Саней. Вы его, наверное, уже кучу раз видели в моих видео. Раза, наверное, 3, может, даже больше. Крутой чувак, короче. Не как Ярик. Ярик, честно, какой-то... немножко бабник, потому что он постоянно гуляет с этими Дашей, с этими всеми, короче, мне, не очень хочется с ним, даже вообще не хочется с ними гулять, и потому, короче, блядь, может и не будет сегодня видео с Яриком, хотя будет, будет, да, будет. Так что, смотрите, сейчас на Беличах, кто не знал, это, возле Ирпеня, такой городок, короче, Коцюбинск называется. Я сюда езжу на музыку, потому что в Ирпене тоже есть музыкальная школа, но там просто у меня не очень хороший учитель, и тут просто мне намного лучше. Короче, вот так. На сегодня будет крутой видос. Извините еще раз, что я попал на целых 2 недели. Это для меня очень много. Это я первый раз так жестко пропал. Я уже кучу раз хотел снимать видео, но у меня нету просто никаких идей, потому что Ярик постоянно гуляет, с этими всеми идиотами по имени даже Яся. И, короче, просто он же, руфер. И мы постоянно снимаем такие видосы, про руф, паркур и все остальное. А он просто гуляет постоянно с ними и не хочет снимать тупо видос. Не хочет снимать Не хочет снимать контент никогда просто, хоть Саня нормальный, потому что, он тоже руфер, 50 на 50. Он такой нормальный чувак, с юморком, то, что видео будет веселое, обязательно, народ, подписывайтесь на мой инстаграм. Кстати, у меня еще есть банда, которая называется А1. Кто хочет вступить из моих подписчиков, то пишите мне в директ на основной аккаунт XX, Дикий, Мудак, XX. Не знаю, что я так назвался, просто... Народ, короче, еще подписывайтесь, на мой инстаграм, обязательно ссылочка будет в описании, на канал Ярика, наверное, не буду оставлять ссылку, потому что он не хочет снимать видео, то не буду оставлять и ссылку. На инстаграм Сани будет тоже ссылочка в описании. Может, он канал сегодня создаст и тоже будет снимать со мной видео, то может и на канал будет ссылочка, если он его создаст. Еще обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой инстаграм, подписывайтесь на инсту и Сани. Нажимайте обязательно на колокольчик, если хотите получать уведомления о моих новых крутых видео. Пишите свои крутые комменты, народ. Короче, еще кому интересно, будет ссылочка на мой магазин, где я буду продавать шмотки. Кому интересно, там будет не только шмотки для пацанов, и для девок тоже. Там одна шмотка у меня есть топовая, а кофта на папире, топ. Только бирки срезаны, пали нету, народ, пали нету, так что не беспокойтесь. Можно как-то поторговаться, просто бабки мне сейчас очень надо, для оборудования, допустим. Кстати, кстати, я вам не говорил, я же еду летом, вот сейчас, получается, 18, да, сегодня 18 число, вроде 18 сегодня число, короче, и я еду вроде с самого начала,
именно первого месяца, или в первом месяце лета, или во втором месяце лета. И я же буду себе покупать трюковой самокат. У меня он уже был. Но я куплю новый крутой самокат трюковой. Буду вам снимать крутые видео от первого лица. Будут крутые споты. Еще, народ, будут обзоры некоторые. Вот скоро я куплю, может, колонку себе новую. JBL Charge 3 или Charge 4, кстати, и будет обзор. Ну и, народ, короче, будут крутые видео с Германии, там очень красиво вообще, типа, я знаю, куча крутых спотов, куча крутых мест, так что, народ, обязательно смотрим мой канал, тут будут очень крутые улетные видосы, так что, народ, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой инстаграм, на мой магазин в инсте, подписывайтесь на Саню, на его инстаграм, нажимайте на колокольчик, пишите свои крутые комменты, подписывайтесь на мой канал, и, народ, смотрите это крутое видео. Долго, конечно, начало, ну ладно, давайте, смотрите, это крутое видео. Народ, как бы я говорил, что это влог, типа, мы тут сейчас на моем месте, вот тут, кстати, колонка моя стоит. Кстати, ну, не очень советую вот эту фирму, Ergo. Ну, вообще колонка нормальная, ну, 10 ватт, тут, вот тут, два динамика, и тут еще посередине такой большой динамик. Ну, вообще колонка удобная, да, компактная, типа, ну, небольшая. И тут еще вот такие эти разъемы, типа, ну, короче, классная колонка, ну, у меня с ней проблема. Тут отходит именно провод для зарядки. Тут надо, короче, ну, шнягу делать. Ну, короче, мы подпалим костер. Будем сейчас подлаживать веточки. Будет сегодня, короче, влог. Именно моя жизнь. Потому что мне лень что-то еще снимать. Сейчас я, кстати, сниму, вот, кстати, тут вышечка такая, на которую мы, возможно, кстати, полезем. Ну, скоро, вот, такая вышка, вот. Что-то метров, может, ну, как пятиэтажка, в общем, может, даже выше. Кстати, сейчас я вам сниму, по костер уже начинает гореть. А тут я вот так камушки так расставил. Кстати, еще я расстался со своей девушкой. Ну, мне вообще, знаете, вообще все равно. Главное, что у меня есть друзья. Если, например, ваша девушка берет и дает, ну, типа, берет и обзывает, допустим, вашего друга, типа, ну, хорошего, то лучше просто расстайтесь с этой девушкой, просто, ну, это мой совет, просто, у меня такая девушка просто тихоня, блядь, с ней расстался вот вчера, сам я написал просто, я не хочу такие отношения, просто, это жопа просто, а не отношения какие-то, блядь. А, кстати, вот там перрон, вон Атлант, может полезем, тихонько говорю, потому что мы спали, вдруг еще лазил вот эту трубу, там еще вот вышечка. Ну, там дальше много вышек еще вообще, типа. Вообще четкое место, типа, вот так. Выглядит вот сейчас. Тут вот такие, типа, плиты, типа, железная дорога, тут поставил свой рюкзак, колонку, короче, костер полю очень жарко. Кстати, хорошая погода, жарко. Ну, нормально. Ну, вот такая местность. Будем полить, короче, костер. И когда я уже буду обратно ехать в Ирпень, кто не знал, я живу в городе, в городе Ирпень. Короче, типа будет видео именно, где я буду ехать уже в тяге от электрички обратно. И потом я встречусь с своими друзьями, и все это вам сниму на камеру, так что, народ, обязательно, короче, подписывайтесь, все делайте, там все ссылочки в описании, давайте, народ. Смотрите, это крутое видео. Вот, народ, вот такая вот погодка классная у нас. Вот. Отличная погода. Как раз для того, чтобы снимать для вас видосы. И вот тут я вот переставил вещи, потому что дым весь шел на них. И вот костер, как я распалил. Ну ладно, народ, потом включусь. Давайте, народ.